Принтер Canon TS3140 выходит в режим готовности, но при отправке на печать бумагу не берет, а громко стучит роликами, после выпадает в ошибку. Всему виной редуктор подачи бумаги. Для замены разбираем принтер. Как это сделать, есть минутное видео на канале. После разборки снимаем главную плату. Далее откручиваем 4 винта, которые держат станину с кареткой, что дает нам доступ к редуктору. Редуктор в свою очередь держит 2 винта, которые также необходимо выкрутить. Для того, чтобы убедиться в неисправности, находим язычок здесь в редукторе. Так как показано на видео, он обычно в этом случае сломан. Замена этой запчасти решает проблему в 99% случаев. Такая болячка встречается и на новых аппаратах. Также она встречается на принтерах серии MG, таких как в частности MG2540.